Знаєте, от, оце обличчя Росії. Вебка якась часів Першої світової війни. Ряпящий звук не, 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 такий Поганого, поганої якості, неякісний. І гімн Росії. Оце ж вони включають, от вони думають, що цим вони якось от, от, показують свою вилічує своє, якусь свою, я не знаю, що. Зробити лікарні побудувати, це вони показати мені не можуть. Побудувати дороги для тих своїх бурятів вони не можуть. Вони ну, і бурятам не потрібні. Провести в села газ, колись мені одна казала. Молодой чоловік. Ну так це село взагалі-то знаходиться далеко. Какой там газ в село? Я говорю, да, сонечко. А в моєї області, що в 2006 2007 проводили газ, рили траншеї, такі як окопи, і проводили всьому селу газифікацію це в країні, в якої нібито ні хара немає, і ми ще вас все заберемо і взагалі будете без нічого. Розумієте? А в них немає. Але ми будемо витрачати гроші на ракети. Ми будемо вбивати українців, е, нищити їм світло. Ось цього вони не розуміють. І не зрозуміють ніколи, бо для цього потрібен розум. Їх нічого немає. Він, він відсутній. Ну, один... Боевой. Да. Ты откуда? Я. Я? Из Киева. Слава России. Дел хуело. И проблема. Закант? Я. Да. И я пою вообще. О, а что вы поете? Песни всякие украинские, например. Mm. Yeah. А самая известная украинская песня какая? который я пел? Нет, вообще самое известные ну, на весь мир. Украинский я не знаю, может быть Червона Рута, например, какая-нибудь. Нет, гимн. Ну, гимн это само собой. Да. Само собой. Ну, Червона Рута, кстати, тоже очень известная, да. Да. Но не так. Ну, тем не менее. Да. Я с вами согласен. Была написана человеком, которого, кстати, по большой веро... большая вероятность того, что его убили, как раз КГБшник. И Васюк. Знаете, такой был композитор? Mm, я не знаю. Червону руту. Типа эту песню, но ну, он вообще-то ее написал и тоже исполнял. <плодисмент> был повешен в лесу. Но предположительно нет, предположительно я... его убили, и ценировали это все. Я под... единственное, что вот про ваших, знаете, очень известный этот Скрябин. М -м да, это прекрасный человек. Прекрасный. И вроде как бы как это... Тоже он умер не своей смертью. Возможно, говорят. возможно и такое. Возможно, и такое. Бог да, но это прекрасный он человек. Он хейтил который... украинскую власть. Так само он хотел и Россию, которая тогда развязала войну а, Тем не менее, это очень умный человек, умный. и его мнение я очень уважаю и разделяю. Это хороший человек. Это хороший человек, я не спорю. И самое, что гениальное я от него слышал, это вот его песня «Люди, я корабли». Редактор субтитров А.Семкин Корректор А.Егорова то это просто, это он пропел жизнь. Да. Он жизнь. Пропел жизнь. Да. Он чувствовал тонко. Это ну, гениально. Он был прекрасный, прекрасный композитор, и ну, хорошие вообще, на самом деле, умные текста писал. Даже он писал простыми словами, но он закладывал в них довольно-таки глубокий смысл. Потому Люди что, к корабли ты... ⁇ это, это, это даже не глубокий смысл, это понимание сути жизни, которая происходит. Это просто это шикарная, шикарнейшая вещь. Это, было это гениальное условно... произведение, которое, да. я, я думаю, что это... Кто ее услышит и поймет, тот... Ну, это описывает из древней, так сказать, и будущее тоже это он описывал. Он четко понимал людскую сущность. Он сущность людскую прописал в этой песне. Это прекрасное произведение. И о чем еще общаетесь с украинцами здесь? Вы, а, вы, с украинскими... вы поддерживаете Украину вообще? <клышко> Смотрите, если вы об этом боитесь как-то говорить, я. я не я боюсь, за, я закрою это... вам я... Свое лицо. Я не записываюсь. Если... Нет, я. Вы можете не закрывать. Я просто поддерживаю в чем. Я ну, люблю Украину. Ну, вы понимаете, Я... что это агрессия России против Украины сейчас происходит? Это, это агрессия России, да, совершенно верно. Это Путин начал войну, и он убивает и русских, и украинцев убивает. Но когда это все закончится, когда это все закончится, это плохо закончится для Украины. Почему? Возможно и нет. Если Путин победит в этой войне, Россия победит. Ну, даже не Россия. Россия уже проиграла. И Украина, кстати, тоже уже проиграла. Но если в этой войне победит Путин, то это плохо очень будет. Если Россия проиграет в этой войне, то будет плохо России. Россия может и развалиться на самом деле. Но я думаю, что будет более большая война чуть позже, в 25-м, может, 26-м году. Я думаю, очень большая война будет, где не только Украина, Россия будет, и Китай, и США. Вот я думаю, вот так вот развиваться будут события. Я вас понял. как бы я вот так думаю я ну, да это предположение понятно что мы не знаем что будет завтра но... да я маленький человек и угу. не могу сказать но то что россия начала эту войну против украины да почему там Ну есть но это никаких оправданий не лезет потому что убито десятки тысяч людей русских украинцев Я понял вас. Ну, спасибо вам за вашу позицию, за ваш вот... То, что знаете Скрябина, это было, кстати, для меня удивительно. Вот. Ну, я пойду тогда. До свидания. Да, давайте удачи вам. Всего спасибо, доброго. Спасибо. Хорошо. Спасибо. Бай. До свидания. Можно на нем и закончить. Не знаю, что будет, будет. Ну, то, что я поважаю Скрябина отца, это ему респект. Что он знает что творчество, что он не слушает, что он не кричит. Э? Е, е, я сподіваюся, що не буде Великої війни, що може люди думати. Ну, як і він, він не знає, що буде завтра. Ніхто не знає. да? Е, як і Кузьма да, співав, що ніхто не знає, що буде завтра. Станція на ми фекуриме того. Що з нами буде завтра, може знати тільки Бог. Тому щось буде? Що буде, то буде. Дай Бог, щоб це все закінчилося. Ну, а на цьому, можна, думаю, закінчити. З вами був Артур. Всего вам наикращего и бережите себя.